Сегодня посмотрим такой автомобиль. Все любят такие автомобили. Сразу скажу цену, чтобы не было никаких вопросов. Стартует 11 500. Автомобиль 2008 года. Вот. Очень хорошо смотрится. Цвет и состояние. Вот посмотрите, даже на бампер нету нигде никаких ни сколов, ни царапин, ничего. В очень хорошем состоянии бампер. Вот видите, по кузову также вот прошел изначально, никаких таких вопросов нет. Кузов ровный, без всяких там царапов, мятин. Есть маленькие царапины, но это такое, это все возрастное. Вот. По документам идет грузопассажир. Вот видите, сейчас покажу, в каком состоянии сиденье, только вот перешиты по ходу. Видите, в ткани. Есть кондиционер. Вот видите состояние пластика. Карты. В очень хорошем состоянии автомобиль. Внешне немножко вот тут вот коленями вытирается, но это у всех бусов так. Вот видите родной руль. Сейчас перейдем на ту сторону. Покажу вам более подробно. Сиденье, трешка стоит. Вот видите, это в таком состоянии. Аккуратненько обшит. Наверное, автомобиль ездил долгое время не обшитый. Сейчас сделали. Очень удобно. Грузпас, мне кажется, лучшего соотношения нету. Потому что есть и тройка сидений, и большой багажный отсек. Вот видите. Люди немножко присматриваются, потому что имеет красивый вид. Вот видите. Хороший видный автомобильчик. Вот видите, даже видите, станем. Тут есть пару мятин, тут возле двери. Покажу вам сейчас с этой стороны. Возле бака вот мятина. Вот автомобиль, видите. Ну, это Volkswagen. Состояние руля. Что там по пробегу 170 пишут. Состояние педалей. Полик. Вот пол. А двигатель тут 75 киловатт. 1,9, 75 киловатт. Сейчас попрошу. А можно завести, да? Сейчас заведут нам, послушаем работу двигателя. Сейчас я тут все забываю. Видите, как работает. Хорошо работает без волнений двигатель, без всяких посторонних звуков, стуков, вибраций. Вот такой вот автомобиль. Видите, под капотом.
Так вот работает двигатель. Неплохой автомобиль на свои года. Еще раз покажу номер телефона. Вот. Звоните по телефону владельцу. Вот видите, показано, что открыта дверь, багажник. Такой вот автомобиль. Если интересно, то звоните, покупайте. Подписывайтесь на канал, не забывайте. Пишите какие-то комментарии, что вам нравится, не нравится. Смотрим отсюда. Также тут состояние резины такое еще хватит на немножко. Цяжка стоит. Если будете ездить на более без груза, лучше поставить мягкую резину пассажирскую. Так что вот такой вот автомобиль.